Вика, какой у нас впереди праздник? Пасха. Что готовят на Пасху? Куличи. Пекут, да? Да. А еще? И красят яйца. Это мы с тобой сделаем все в субботу, этим займемся. А сейчас мы должны подготовиться к Пасхе. Для этого мы с тобой сделаем сегодня подставку под яйца. Что мы уже заготовили с тобой? Раскрасили ее. Что? Это лоток из-под яиц, да? Из-под покупных. Хорошо. Подготовили травку, цветочки, клей. Снег и стужа на земле не вечны, все вдруг оживает, словно в сказке. Дни поста легки и скоротечны, если помнить радость светлой Пасхи. Пасха, Пасха, собаку леча, Пасха, Пасха, зажженная свеча, крестный ход, как огненная речка. Пусть от ветерка не тухнет свечка, пусть тепло от каждого сердечка охраняет этот огонек. Смерть разрушил, вспух Христос воскресе, радость напоила поднебесье. Смерти больше нет, любовь спасенье, светлое Христово воскресенье. По-весеннему запели птички, все обиды вылечит любовь. Разукрась пасхальные яички и подарки к Пасхе приготовь. Пасха, Пасха, собаку леча, Пасха, Пасха, зажженная свеча, крестный ход, как огненная речка. Пусть от ветерка не тухнет свечка, пусть тепло от каждого сердечка охраняет этот огонек. Свет разрушил тьму, Христос воскресе, радость напоила поднебесье. Смерти больше нет, любовь спасенье, светлое Христово воскресенье. Придут нежданно, ты от себя скорей гони. Вспомни радость Пасхи долгожданной и надежно в сердце сохрани. Пасха, Пасха, собаку леча, Пасха, Пасха, зажженная свеча, крестный ход, как огненная речка. Пусть от ветерка не тухнет свечка, пусть тепло от каждого сердечка охраняет этот огонек. Свет разрушил тьму, Христос воскресе, радость напоила поднебесье. Смерти больше нет, любовь спасенье.